знал, что в космосе огонь выглядит совсем не так, как на Земле. В невесомости он не тянется вверх, потому что там нет гравитации и движение воздуха другое. Вместо привычных языков пламени образуется идеальный синий шар, будто живая капля света. Такой огонь горит медленнее и ровнее, а температура у него ниже. Ученые изучают его, чтобы понять, как горение работает без гравитации. Это важно для будущих космических миссий. Огонь в космосе тихий, красивый и совершенно чужой.